Верно. Давайте начнем со случая. Случай кашля. Доктор Сахиб, у меня обострение кашля, когда я лежу на левом боку, ночное обострение. И рвота после кашля ночью. Те, кто прошел через потенцию, пусть другие расскажут. Как вы думаете, какое средство вы считаете? Нет, сначала скажи мне, какую потенцию ты думаешь? Сегодняшняя лекция сосредоточена только на потенции. Камал, 30 других людей, Янви, Саджана, Сиджал, М. 30. Хорошо. Еще. Тридцать. Очень хорошо. Теперь скажите мне средства или рубрики. Эпично. Очень хорошо. Больше. Рвоты после кашля. Давайте выясним. Итак, рубрики. Рвота после кашля. И спазматический кашель ночью